за руины аэропорта Донецкого, или это возврат к полномасштабной войне? Для вас аэропорт. Для вас это, для вас это уже понятно. Вы пытаетесь А я хочу завтра утром об этом узнать. Я вам подарю каждый. Дайте договорить Сергею. Ну вы же разумный человек. Дайте договорить, пожалуйста, Сергею. Если это схватка за руины аэропорта, ситуацию можно развернуть. Если это полномасштабная война, это уже другое. Второе, что я хочу узнать завтра. Я хочу услышать реакцию Европы. Я не могу себе представить, вопреки